Че, велик-то ездит, что ли? Ага. Сав, ножки позапомнил? За вот это не держись, вот ручки. За меня хватайся. Да ты чё вцепился, мне дышать тяжело. Попробуй вот тут возьмись руками. Как? А? Опа. Не ссышь? Ну ты ж держишься, не падаешь, да? Терпимо? Держись. Что делать? Готов падать? Ой, блин, я тоже не хочу. Тихо. Ой, ты там как? Что, дрочишь? Чего? Дрочишь? В смысле? Ну, конечно, юзом. Эх, блин. Тихо. Опа. Фух, чуть не упали. Ну, ты сел? Да ё-моё, гребаные камни. Сядь ровно. Баланс. Ровно. В жопу. Что-то ты как-то кривоват. Держись. Тут накатано. Слазь. Ай! Чё? Обжегся? А? Ой, ты вообще. Теперь ожог, да, будет? А? Не знаю. Ну, конечно. Она огненная. Болит? Ага. Ну что, нравятся такие покатушки? Не нравится? Лазь, аккуратно. Справа труба. А до этого не прислонялся? Ну вот как так? Мы на таких крутых этих прыгали. Ты нормально, а когда слезть всего лишь задел. Держись. Опа! А с кем поедешь? С кем поедешь?
Ну да, катаемся. Колючки? Ну, ё-моё. Нормальный? Сурки, козлы. Ха-ха. Слазим. А? Слазим. Да. О, уж плывет он. Где? Вон, плывет. Нормально, держись. Подальше. Отсядь. Ага. Не всегда тебе помогут. А передние неэффективны. Но сильно не надо, прям чуть-чуть. Понял? Да.